Получено э, заказное письмо с судебным приказом от Харьковского предприятия Жилкомсервис в взыскании долгов, начиная с 2007 года. Угу. А чем вызвано вот именно, что именно с 2007 года? А в 2007 году образовалась предприятие Жилкомсервис. Я до 2006 года платила. 2007 с того времени, когда она образовалась, перестала платить. Вот а Она не оказывает услуг, поэтому я не считаю нужным. Скажите, вот они постоянно ссылаются на какой-то договор. Вы подписывали какой-то договор? Обращались вы, чтобы они составили договор о предоставлении каких-либо услуг? Ну, кому обращаться. Эти люди не предоставляют услуг, зачем мне обращаться. это договор публичный, газетный. Я просто Іменно цьому підприємстві не плачу, тому що не вважаю себе, составившим такий договор. Недавно отримав від судді Оженіківського району, районного суду копію судового наказу з заявою комунального підприємства Живкомсервіс про видачу судового наказу за вимогою стягнення заборгованості з утримання будинків та прибудинкових територій. Ось вот. вот ці документи, які в мене все є, те, що вони мені послали. Я, наприклад, дуже коротше, не проживав деякий період цьому, по цьому адресу, що я тут не віддано. І не являюся навіть спів, спів, ну, співвласником цієї квартири, я тільки там приписаний. О, і на мене це все навісили, тому що я типу, являюся якимсь боржником. Себе боржником не, не, не вважаю, тому що ніяких з ними. Не заключав договорів, активно не підписував. От. А все це, не знаю, звідки воно взялося, ніяких ну, не звертався так, щоб мені вони оказували якісь ну, услуги. З те, що я зможу, я сам собі оказую. Судовий наказ вважаю не дійсний, тому що він теж виданий з порушенням деяких законів, наприклад, те, що... выдали справку какую-то там, что я тут проживаю, а меня фактически никто даже не запитывал, даю я дозву на это все, или не даю. Значит, судья Дзержинского районного суда Штых и судья Женикизовского районного суда Шевченко выдали судебный приказ по заявлению о жилком сервису. В заявлении изложена сплошная ложь, и при этом к этому заявлению не приложено так называемая доказательная база. Кроме всего прочего, в качестве доказательств к заявлению приложены документы, полученные с нарушением законодательства. Можно сказать, что лица, которые подписали и поставили печать на справки, они совершили уголовное преступление, поскольку разгласили конфиденциальную информацию, что запрещено статьей 32 Конституции Украины. Отсюда вытекает следующее, что указанные судьи Штых и Шевченко совершили, по сути дела, служебное преступление. То есть они нарушили присягу судьи, не выполнив основные требования нашего законодательства. В частности, статью 129 Конституции Украины. В частности, основные принципы судопроизводства, а именно законность, равенство всех участников судебного процесса перед законом и судом, обеспечение доказанности визны, состязательность сторон и так далее. Таким образом, на мой взгляд, в городе Харькове осуществляются судебные расправы над людьми. То есть можно говорить о существовании судебного террора. Естественно, опять же, на мой взгляд, судьи сами по себе такого себе позволить не могли, если бы не существовала связка городские власти. Судьи, ряд судей судов первой инстанции, э, коммунальные предприятия и исполнительная служба. Все они находятся, так сказать, под единым, очевидно, каким-то началом. И цель их это Ограбли, грубо говоря, ограбление граждан. То есть вымогательство денежных средств за несуществующие, предоставление несуществующих услуг. Почему несуществующих? Потому что предприятие Желкомсервис никаких услуг не оказывает и ни за что не отвечает. То есть, по сути дела, является паразитическим органом. То, что сказано в договоре на который ссылается Жилком Сервис, что он якобы публичный. На самом деле он публичным не является, потому что Жилком сервис не является предпринимателем, с одной стороны. С другой стороны, к нему никто не обращался за услугами. Поэтому такой договор публичным считаться не может, согласно Гражданскому кодексу. Э -э далее, если продолжать эту тему, то <coughs> все те услуги, которые заявлены в этом договоре, жилком сервисом просто не выполняются. Следующий момент. В нашем законодательстве совершенно четко прописано, что все коммунальные предприятия обязаны с потребителями заключать письменный договор индивидуально с каждым а не о каких-то публичных договорах или о договорах присоединения, речь не идет. Таким образом, предприятие, жилком сервис, игнорирует требования нашего законодательства. Следовательно, идет нарушение сразу двух статей Конституции. Первое, это ограничение наших прав. Это статья 64, не выполняется статья 64 Конституции Украины, которая запрещает ограничивать наши права. И нарушается статья 19 Конституции Украины, которая запрещает принуждать делать то, что не предусмотрено законодательством. Я не думаю, что наши судьи не знают содержания этих статей. Таким образом у меня возникает гипотеза о том, что они умышленно пошли на нарушение наших правовых норм. Кроме нарушения украинского законодательства, эти судьи также нарушили и Европейскую конвенцию по правам человека. В частности, часть 1 статьи 6, где четко сказано, что суд должен быть беспристрастным, объективным и так далее. Все это говорит, опять же я возвращаюсь, о том, что существует, видимо, некий сговор между нашими городскими властями, рядом с некоторыми судьями судов первой инстанции, коммунальными предприятиями и исполнительной, исполнительной службой.